Трамп. Про Трампа расскажу те вещи, которые, у него точно, мне кажется, самые важные. Первое. Трамп заявил, что разрешит использовать в кофе пластиковые трубочки. И указ будет подписан об этом на этой неделе. Указ Трампа о разрешении использования пластиковых трубочек в кофе. Сейчас в Америке пьют кофе через бумажные трубочки, потому что пластиковыми трубочками дышат киты, они застревают у них в зубах, хотя зубов у них нет, в китовом усе. Видимо, там где-то застревают эти самые, и киты умирают от пластиковых трубочек от кофе. На что Трамп сказал, да мы на этих китов нам взяло начхать, будем снова пить кофе через трубочку. Честно вам сказать, я понятия не имею, грозят китам чем-то эти трубочки, не грозят китам чем-то эти трубочки. Я просто привожу вам факт. Вот решил Трамп, что подпишет на этой неделе указ, запрещающий бумажные трубочки и разрешающий пластмассовые трубочки. Но это еще не все. Отдельно он уже подписал указ и запретил чеканить монеты в 1 цент. Потому что, говорит, получается как? Себестоимость чеканки монеты в 1 цент – 2 цента. 2 цента потратил, 1 цент напечатал. Ну, я не буду говорить, что, в общем-то, и любую купюру напечатать $1 тоже дороже, чем доллар. Дело в том, что оборачивается она много раз. Монета оборачивается 100 тысяч раз, это 1 центовая. Но это ладно, это экономика, это не для нас, не для Трампа. Я к чему привел именно эти две новости? Вот почему самыми важными указами Трампа на этой неделе я считаю разрешение пластиковых трубочек и запрет 1-центовых монет. Потому что это точно получится. Вот прям 100%, что у него это реально сработает. Сработает, да. Про остальное не знаю. А это точно получится. Это хорошо. Получится, уже получится. Его друг Илон Маск что? Его друг Илон Маск сказал, что надо закрывать радиостанцию «Голос Америки» и закрывать, я так понимаю, «Радио Свобода». Да, приказал, значит, закрывать «Голос Америки», закрывать «Радио Свобода». Потому что, говорит, и так, понимаете, он говорит, это что? Потому что тратят они $1 миллиард, и все это, говорит, бездельники какие-то левые сумасшедшие люди, которые вещают через «Голос Америки» и вещают через «Радио Свобода» и тратят $1 миллиард американского налогоплательщика. Имеет ли право Маск заниматься этим вопросом? Да, он комитет по эффективности, он как раз должен эту эффективность государственную восстановить. Имеет право. Имеют ли право американские налогоплательщики не тратить на это деньги? Да. Есть ли там лишние расходы? Уверен, просто уверен. Я все время говорю, я тоже против бюрократии и уверен, что можно найти там лишние расходы. Меня во всем этом смутила одна вещь. Он пишет 3 пункта в своей соцсети Илон Маск по этому поводу. И вот пункт 1. Europe is free now. То есть это 3 причины, почему надо запретить Радио Свобода и Радио Голос Америки. Europe is free now. В скобках not counting still in bureaucracy. Hello. Так пишет Маск. То есть, я их путаю все время теперь. То есть он говорит, Европа уже свободна. Зачем нам Радио Свобода и зачем нам Голос Америки? Я намекну только Илону Маску. В Европе есть такая страна, как Беларусь. В Европе есть такая страна, как Российская Федерация. Пусть не вся, но часть ее находится в Европе. Федерация. И они не свободны вообще. Поэтому, может быть, для них там надо, может, там имеет смысл. Там запрещают людям получать нормальную информацию. И для этого создавался «Голос Америки» и «Радио Свобода», чтобы люди в тоталитарных странах, где их за настоящую информацию сажают в тюрьмы, где все блокируется, чтобы они там получали настоящую информацию. Кроме того, знаете, как по-кыргызски «Свобода»? Азаттык. А я почему знаю? Потому что Радио Свобода называется Радио Азаттык, и оно работает по всей Центральной Азии. Ну, по-кыргызски Азаттык, по-казахски, наверное, тоже что-то похожее, не знаю точно. Но я вам скажу, в Кыргызстане это главный источник информации Радио Азаттык. Все ссылаются на Радио Азаттык. Да? Маск пишет, что второй пункт его. Nobody listen to them anymore. То есть никто эти радиостанции больше не слушает. Да, в Кыргызстане их тоже, я думаю, мало кто сидит, слушает. Хотя в аулах слушают. Но в интернете эти самые радиостанции работают в интернете. Поэтому как бы с этим всем не выплеснуть ребенка. Что в истории с USAID, что в истории с этими радиостанциями. Все-таки, согласитесь, «Голос Америки», ну для меня лично, это символ того, как была наша отдушина в советское время. Вот мы сидели, слушали этот «Голос Америки», и я узнал так об вводе советских войск в Афганистан, об оккупации Кампучи, Вьетнама. Много о чем я узнавал из «Голоса Америки». То, что нам не давали. Удивительно рядом, но нам оно запрещено.
И я думаю, что сейчас в России точно так же страдает много людей от того, что они не получают информацию, а «Голос Америки» им давал бы такой шанс. Нужно ли это в Украине? Не знаю. У нас тут информации прям... О. Я поэтому, заметьте, поддерживаю Маска в целом в борьбе с бюрократией. Я ж тут не тупой какой-то упертый, что Маск вражин народа и так далее. Нет, я поддерживаю Маска в борьбе с бюрократией. Я говорю, просто не надо думать, что вся Европа уже свободна. Это не так. После этого Илон Маск, правда, признался в любви к Трампу, откровенно, но это вы уже, наверное, знаете. Он у себя в соцсети написал, что он любит Трампа ровно настолько, насколько гетеросексуальный мужчина может любить другого мужчину. Но видел я гетеросексуальных мужчин, которые так любили других мужчин, что прямо кушать не могли. Ну вот он тоже любит. Но это ладно, хохма, юмор, ха-ха. И я понимаю его. Дело в том, что 2/3 человечества находится под властью мужчин старше 70 лет. Это нам посчитала газета «Билд». И вот это то, что меня все время расстраивает. Мне самому скоро может 70 лет. Но я считаю, что нам уже пора, да, на отдых в этом смысле, в политическом. В экономическом нет, работать надо всем. Все делать надо, но управление миром надо все-таки людям помоложе, на мой взгляд, отдавать. Объясню почему. Потому что им, как говорится, жить. Им жить с этим дальше. А то нам какие-то люди, которым, мягко говоря, уже 80, а не 70, выстраивают какой-то мир, а сами из него собираются уходить, как мы знаем, достаточно скоро. Вот так происходит очень часто. 2/3 человечества находится под властью мужчин старше 70 лет. США, Россия, Китай, Индия, Иран. Из примерно 8 миллиардов землян 5,5 миллиардов находится под властью мужчин старше 70 лет. Рекордсмен по возрасту президент Камеруна, ему 91 год, и он занимает свой пост уже 42 года. При этом средний возраст в Камеруне меньше 18 лет. Меньше 18 лет. А женщинами управляется всего 380 миллионов человек, чуть менее 5% населения мира. Но это так, статистика, но задуматься-то следует. Задержались, засиделись во власти некоторые товарищи, я считаю. Да. Поэтому в ответ на выступление Трампа с идеями купить Гренландию в Дании проводят референдум. По крайней мере, собрали уже подписи, возможно, будет референдум. Значит, собрано 200 тысяч подписей в Дании. Я предупреждал, что я начинаю с самых халиповатых новостей, самых странноватых, самых таких раскрашенных. Мы перейдем к серьезности тоже, но постепенно надо будем притушать вот это безумие все. В Дании предложили купить Калифорнию у США за $1 триллион. То есть Дания готова заплатить американцам $1 триллион за то, что присоединит Калифорнию к себе. И 200 тысяч подписей. То есть вы хотите так, мы тоже так хотим. Ну а что, вы же сказали, что вы хотите купить Гренландию, а мы хотим вот Калифорнию. По-моему, это достойный ответ. А главное, мне понравилась мотивация больше всего в этой истории. Потому что мотивация уровня Трампа. Но Трамп типа говорит, нам нужно купить Гренландию, потому что там полезные ископаемые. Датчане такие, да, так нам тоже нужны эти полезные ископаемые. Почему думаете, что мы ее продадим? Потому что это обеспечит нашу безопасность. Нам тоже нужна безопасность. Знаете, что сказали датчане, почему им обязаны продать Калифорнию? Потому что там солнце, а в Дании очень мало солнечных дней, нам нужны солнечные дни. Там 300 солнечных дней в году в Калифорнии. Поэтому справедливо будет, если Дания получит возможность купить Калифорнию. Второе – это технологическая история, потому что Дания технологическая, один из технологических лидеров Европы, и ей нужен технологический такой гигант калифорнийский, чтобы как бы расширяться. Дальше, третья важная причина, мне кажется. Трамп бы точно спокойно такую поставил галочку под этой причиной, что тосты из авокадо изобрели именно в Калифорнии, и 90% американского авокадо растет в Калифорнии. Так? Дальше защитить свободный мир, но это уже так себе. И Диснейленд. Главное, говорит, Диснейленд. Потому что мы датчане, хотим Диснейленд, мы переименуем его в Ганс Кристиан Андерсен Ленд, а на Микки Мауса наденем шлем викинга. Так что, пожалуйста, продайте нам Калифорнию. Юмор? Ну как юмор? Задачка со звездочкой, понимаете? Они в Дании очень серьезно обеспокоены всей этой историей. Тем, что у них Трамп пытается купить Гренландию, как бы не спросив ни у гренландцев, ни у датчан, и угрожает санкциями, если вы не продадите. Угрожает санкциями, если они не продадут. Поэтому датчане как бы в шоке. Канадцы, кстати, тоже в шоке. Трюдо серьезно относится к заявлениям Трампа об аннексии Канады.
Трюдо выступил перед бизнес-лидерами и политиками, которые собрались в Торонто, чтобы обсудить, как Канада может диверсифицировать торговлю с США, учитывая угрозы Трампа. США очень хорошо знают о наших ресурсах, о том, что мы имеем. Они очень хотят иметь возможность воспользоваться ими. Но Трамп имеет в виду, что один из самых простых способов сделать это поглотить нашу страну. И это реальность, сказал он, собрав бизнесменов. Трамп разворачивает целенаправленную стратегию, чтобы разрушить экономику Канады и превратить ее в 51-й штат. И вы знаете, вот Канада богата 3 десятками критически важных минералов и так далее, и так далее, и так далее, для аккумуляторов, для мобильных телефонов. У нас та же самая вроде ситуация, да, в Украине, но есть большая разница. Канадцы способны сами собрать деньги и сами развернуть добычу этих ископаемых. У них есть канадская биржа, самая главная биржа по золотодобыче, например. То есть они там аккумулируют деньги на этой бирже и финансируют сами разработку минералов. В Украине такой биржи нет, и мы ее не построим, потому что у нас нет той степени безопасности, которая есть в Канаде. И вот сейчас Трамп действительно, рассказывая о том, что он аннексирует Канаду, он, конечно, наносит прямой удар по канадским компаниям, которые пытаются разрабатывать полезные ископаемые. Но Трампу показалось мало купить Гренландию, мало завоевать Канаду. Он сегодня выступил с шокирующим новым заявлением. Он хочет купить сектор Газа. Сектор Газа. Я не шучу вообще. На прошлой неделе я много вам рассказывал о новом плане Трампа относительно сектора Газа, который он озвучил, когда встречался с премьером Израиля Биньямином Нетаньяху, где Трамп говорил, что мы построим в Газе самый лучший объект недвижимости в мире, что мы, говорит, американцы заберем, давайте-ка Газу, сами деньги вкладывать не будем, солдат посылать не будем, но по мановению волшебной палочки 2 миллиона жителей сектора Газа куда-то уедут, а мы построим здесь прекрасную Газа-Ривьеру и так далее, Газа-Анджелес и все такое, все, что вы хотите. Газ-Вегас, да, Газ-Вегас, как сейчас шутят в сети. И теперь он пошел дальше, он хочет купить Газу. Говорит, давайте мы, американцы, купим Газу и разрешим соседним странам построить здесь всякое такое, а эти 2 миллиона с пляжа. Причем, знаете, с пляжа в данной ситуации буквально, потому что Газа – это такая полоса вдоль моря. То есть, когда он собирается куда-то отправить 2 миллиона палестинцев, это вот с пляжа. Вот тут вопрос у меня возникает. И мне на самом деле вот это его сегодняшнее высказывание, купить сектор Газа, купить, оно, во-первых, подтверждает мои вчерашние вам рассказы о том, что мыслит человек сделками, мыслит человек как бизнесмен, а не как политик. Поэтому он считает, что можно купить сектор Газа или купить Гренландию. Это первое. Второе. Человек вообще не задумывается о том, осуществимо это или нет. Вот трубочки можно запретить, я согласен. Одноцентовые монеты – не вопрос. Но у кого можно купить сектор Газа? Вот простой вопрос. У кого? Кто должен продать ему сектор Газа? С точки зрения ООН, сектор Газа – это, по-моему, территория палестинского государства. Но это с точки зрения ООН. С точки зрения США, палестинского государства не существует. Поэтому у кого он должен купить? Да, Израиль не считает сектор Газа своим, он считает это палестинской автономией. То есть купить у Израиля это нельзя, потому что это автономия палестинская, к ним обращается. У ООН нельзя купить через ООН, потому что как бы не признает, сама же США не признает это частью Палестины там, или каким-то палестинским государством. То есть этого нет статуса. У кого покупать? У 2 миллионов человек, которые куда-то уедут. Я вот понимаю всю радость, с одной стороны, как израильтянин. Конечно, мне хочется. Хотел бы я, чтобы все 2 миллиона палестинцев уехали из сектора Газа. Да. Считаю ли я, что после этого всем бы стало очень хорошо в Израиле? Да. И что там наступил бы мир в большой степени, в этом куске, конечно. Да. Считаю ли я это реальным? Нет. Простите, но не считаю. Но я считаю это какими-то такими фантазиями безумными. Ладно, там Шепельман пофантазировал. Меня фантазером называют. А тут вот фантазер президент США. Мне кажется, вот так. Грустно. Постепенно переходим к более серьезному, хотя все еще остаемся в шоу-бизнесе. Потап. Тот самый Потап, который Потап и Настя, дал большое интервью Юрию Дудю. Что-то Юрий Дудь зачастил с нашими украинскими спикерами. До этого был Роднянский, теперь Потап. Причем постепенно как бы приближается Дудь к глубине украинского народа. Глядишь, у Зеленского возьмет интервью, если Зеленский даст, а почему нет? Тоже ж может быть такое, мне кажется. Но пока за Зеленского говорил Потап. Я не знаю, как вы относитесь к творчеству Потап и Настя.
Не знаю, как вы относитесь к персонажу Потапу. Я, так как это интервью заняло больше 3 часов, и я с утра, это все вышло сегодня утром, не успел посмотреть все интервью, и я по тайм-кодам выбрал вопросы, которые меня интересовали. И вы знаете, один из вопросов я вот слушал, и я понимал, что я бы отвечал дословно так же. Мало того, я так дословно отвечал. И возражения Дудя, ну тоже дословно такие же, как мне были бы, я бы говорил то же самое. В частности, история про Зеленского. Меня спрашивают, а вы там поддержите Зеленского? Да, говорит, поддержит Зеленского. А почему? Ну, потому что, говорит, несмотря на все, что он там ошибается. Да, говорит, может и ошибается, но, говорит Потап, я не готов ему сейчас предъявлять за эти ошибки, потому что ситуация небывалая, война небывалая, ситуация небывало тяжелая. С ней никому еще не приходилось никогда справляться. Вообще. Никому. Ну, в Украине. Поэтому, говорит, да, я мало того, я поддерживаю, говорит, всех украинцев, говорит Потап. Я и Зеленского поддерживаю, и всех украинцев. И дальше он сказал то же самое, что я говорю. Если бы это был другой президент, а не Зеленский, я бы говорил то же самое и поддерживал бы его. Вы же слышали от меня такие слова? Любого украинского президента я сегодня поддерживаю. И любого украинца я сегодня поддерживаю. Любого. Потому что мы столкнулись со страшной силой, со страшным врагом. И поэтому, как говорит Потап, ну просто все должно быть пока вместе. Пока вот такая страшная сила, пока такой страшный враг. И у него Дудь говорит, подождите, а как же выборы отменил Зеленский? Ну, во-первых, тоже, вот откуда? Тут бы я возразил, это не Зеленский отменил выборы, они по Конституции не могли пройти. Большая разница. Зеленский отменил выборы или их не назначили, потому что по Конституции не положено. Есть такой нюансик, да? Но тут Потап у нас не по юридическим вопросам, а по музыкальным. Я бы ответил так. Но знаете, что ответил Потап? Слушайте, когда надо будет что-то поменять, мы снова соберемся и сделаем Майдан. В Украине так умеют. Если надо будет что-то поменять, вот придет время поменять, поменяем. Никто у нас не засидится. Вот. Ну и Потап там рассказывал, в частности, как помогает вооруженным силам Украины за счет своих там гонораров, которые они там зарабатывают на каких-то других рынках. И вот я думаю, сейчас тот самый момент, когда я могу перейти к такой болезненной, важной теме для нас всех. Это донаты на вооруженные силы Украины. Спасибо, что вы вчера меня поддержали. Я прочитал ваши комментарии по поводу вот этих белорусского оборудования для физиотерапевтического кабинета, который наш фельдшер купил. Что-то все, похоже, единогласно. В общем, никто не против оказался, что раз надо, раз это полезно для наших, значит полезно для наших. Ну и действительно, самое простое сравнение, что вон там на танках-то мы воюем российского производства и ничего. Вот. Сегодня я хочу вас попросить помочь нашей волонтерке Алене Ефремовой. Как она сама мне пишет и говорит, вы знаете, мы ей помогали уже с вами 2 раза, донатили на все время на одну и ту же тему, конкретно, просто дроны. Да? То есть мы собираем средства на запчасти, на комплектующие для дронов. Волонтеры Алены Ефремовой собирают эти дроны, передают военным. Все, точка. Все очень просто и все прям пропорционально. Столько собрали, столько дронов. Столько собрали, столько дронов. Мы это делали уже дважды. Но ВОЗ и ныне там, в смысле Покровск, на том же месте, Купенск на том же месте, война примерно там же и идет, где шла год назад, когда мы впервые Алене с этим помогали. А в этот раз Алена жалуется, говорит, слушайте, уже многие волонтеры соскочили, много это, раньше было легче, сейчас труднее. Но заметьте, Алена-то делает. Алена все это делает и не соскакивает. Поэтому я думаю, что она будет правильно, если мы ей поможем. Поэтому я сегодня дал внизу для сбора номер Монобанк. Внизу ссылка в описании. Разошлю, наверное, также по телеграмму эту же самую ссылочку. Цель я сказал Алене поставить 300 тысяч гривен. Она хочет больше, но я сказал, что давайте, Алена. Вот 300 тысяч я считаю, что реально. Получится больше, хорошо. Но я считаю, что 300 это то, что вот реально сегодня на канале Штельман, может быть, можно было бы собрать. Бажаю міцного здоров'я, шановний пане Михайло, пишет мне Алена. Хочу розповісти про нашу універсальну пташку. Ми розробляємо дрони 10 інч, до яких приналаштовуємо стволи та гасимо русню в повітрі. То есть на этих дронах стоят какие-то ружья, и эти дроны стреляют из этих ружей по другим дронам, по вражеским дронам. Там дальше какие-то технические подробности, додатковий механізм повороту камери, та додаткова плата ініціації, бла-бла-бла-бла-бла.
встановлюємо стволи, прошиваємо, то обльотуємо. Один такий універсальний дрон 10 інч по комплектуючим виходить приблизно 16 тисяч гривень, залежить від курсу долара. І це вже не камікадзе, тобто це многоразові дрони. Ось так працюють наші пташки на Куп'янському напрямку. Сподіваємось на плідну співпрацю заради нашої країни. Дякую. Я в конце этого выпуска прикреплю видео, где вам Алена покажет и дрон, как это выглядит, с этими ружьями по бокам. И все вам сама расскажет, буквально пару минут в конце выпуска сможете посмотреть. Итак, кто готов, вот такой проект. Для донатов говорю, что мы уже в феврале один проводили, значит, до конца февраля вот этот проект, и может быть небольшой. Если девушка из Запорожья объявится, расскажу. Помните, я вчера предупредил, что девушка из Запорожья куда-то исчезла. Объявится она снова, мы ее уже помогали тоже однажды. Объявится, может быть, в феврале. А так до марта все завязываем после сбора на Алену. Ну вот, не только я обеспокоен тем сегодня, кстати, опять, вот я все время, вот я за всех успеваю попросить, Потапа похвалить, все успеваю. Трампа похвалить, Маска похвалить, Шри-Ланку поругать, обезьян поругать. Я не успеваю просить за себя. Вот опять, слушайте. Мы уже с вами разговариваем 20 минут, 23 минуты, а я впервые только сейчас дошел до того, что прошу вас, подпишитесь на канал Штельман, кто еще не подписан. Вчера, слава богу, 570 тысяч подписчиков. 570 тысяч, отличная, круглая цифра. Спасибо вам большое. Но надо же продолжать, мне же хочется, так хочется этот 1 миллион подписчиков, эту сладкую цифру. Следующий промежуточный финиш будет на 600 тысячах. До него еще несколько месяцев. Но я хочу тоже как-то реалистично. Подпишитесь, короче, кто может. Да, и лайки. Ставим лайки под этим видео. 10 февраля 2025 года. И, как я сказал, нарастает в мире некая волна неопределенности, как мне кажется. Я это, по-моему, говорил несколько раз. И вот Урсула фон дер Ляйен, вернувшись из больничного, у нее был тяжелый грипп, сообщила, что заявила о растущей неопределенности в отношениях между Евросоюзом и США. И сказала, что Брюссель готов к вызовам. Ну, вы знаете, что она имеет в виду вроде бы как буквальном смысле, что американцы говорят, мы сейчас наложим на вас эти тарифы в 10% на все, что производит Евросоюз. Это для нее неопределенность. Но, по-моему, неопределенность во всем. Вот во всем. Я какое не читаю заявление, во всем неопределенность. Вот, пожалуйста. Давайте этой неопределенности придадим немножко определенности. Майк Уолтс, новый советник по национальной безопасности президента Трампа. Он сказал, первое, на этой неделе США будут обсуждать с партнерами, как завершить войну России против Украины. Значит, госсекретарь, Минобороны, вице-президент, спецпосланник, это наш Кит Келлог, будут обсуждать в Европе детали того, как положить конец войне. Почему в Европе? Объясняю. Потому что у нас расписание такое. У нас послезавтра, в среду, Рамштайн, и туда приедет министр обороны Соединенных Штатов Америки, это мы уже точно знаем. И, возможно, будет там Зеленский, но это я вам не гарантирую, но министр обороны США там будет. 14-го, День всех влюбленных, пятница, 14 февраля, начинается Мюнхенская конференция по безопасности, там уже будет предположительно Зеленский, и там точно будет вице-президент Джей Ди Венс, и они там точно встретятся, об этом уже договорились тоже. Ну и, естественно, во всех этих форматах будут и европейцы тоже участвовать. А потом у нас в конце недели, предположительно, опять-таки, встреча Трампа с Зеленским. А еще где-то у нас Кит Келлог приедет к нам, но это, видимо, уже через неделю в Киев. Кстати, Кит Келлог сегодня сказал, что плана у Трампа пока нет. Плана мирного у Трампа пока нет. Но, внимание, вот этот же Майк Уолтс, и в этом же его заявлении, что мы встречаем такую фразу. С точки зрения гарантии безопасности, это будет полностью на европейцах, сказал Уолтс. Меня это просто... Сейчас попробую подобрать слово. Типа вы что, отвилять хотите? Отхилять, отвилять? Ну откуда взялось, что с точки зрения гарантии безопасности это будет полностью на европейцах? Полностью на европейцах. Понимаете, в чем разница? Вот раньше они говорили, что там не будет американских солдат, что в контингенте, который будет в Украине в случае подписания прекращения огня, не будет американских солдат. Окей, будут европейские, англичане, французы,
Итальянцы говорили, немцы говорили, что будут. Окей, мы согласны, в принципе, в целом. Хотя хотелось бы, конечно, американцев тоже. Но есть разница между контингент будет полностью европейским или гарантии безопасности будут полностью европейскими. Чувствуете тонкость? В чем тонкость? Объясняю. Если контингент полностью европейский, но гарантии безопасности общие, то это означает, что когда нас, американцы, пытаются посадить Зеленского, Путина там за стол, вы знаете мою позицию, я не верю, что они будут за одним столом. Но если американцы пытаются это сделать, то мне показалось, что они скажут, так, вот это где будет линия прекращения огня, вот это какие будут санкции на Россию дополнительные наложены, вот это сколько денег Россия должна, а вот это какие гарантии безопасности будут. При этом солдаты будут европейские, а оружие, например, самолеты американские. Например. Но как только Волц говорит, нет, гарантия безопасности это европейское дело, то он как бы выносит это за скобки переговоров. Извините, большая разница. Точно выносит за скобки переговоров. Он скажет так, ну что ж, давайте так, мы договорились с Путиным, что вот здесь линия прекращения огня, вот так с санкциями вы не вступаете в НАТО, а за гарантию безопасности вы в Европу обратитесь, пожалуйста. Вот это называется приехали. Так нам не годится. Чувствуете, да, в чем разница? Они же и пытаются специально взять. Почему так происходит? Потому что они уперлись рогом с Путиным в том, что Путин не согласен на ввод, естественно, европейских войск в Украину, тем более в Курскую область, потому что там у нас тоже линия разделения. И они не знают, как это обойти препятствие. Они говорят, давайте мы его просто не будем вообще это обсуждать. Пускай потом Украина с Америкой, с Европой. Ага, конечно, ищи дурака в другом ауле. Вот радио Азатык вам так прямо и сообщит. Ищи дураков в другом ауле. Вы хотите нас посадить за стол, вы хотите, чтобы мы что-то там подписывали, давайте-ка, пожалуйста, гарантии безопасности в одном пакете. И еще один порядок нам навел министр обороны Великобритании. Он сказал, я не уверен, что до мирных переговоров осталось недели. Наша оценка, которую разделяют и США, в том, что Путин не демонстрирует абсолютно никакого аппетита к переговорам прекращения этой войны. Поэтому шума много, так извините, а до продажи Гренландии тоже далеко, правда, до оккупации Канады тоже не близко. До покупки газа, как до Марса, да? Но я не скажу, как до Луны, потому что тут Илон Маск, неудобно при нем про Луну разговаривать. Зеленский вторит тоже, не сговариваясь с министром обороны Великобритании, Путин готовится продолжать войну, а не заканчивать ее перемирием. Российская армия увеличивается на 100 тысяч солдат, создает новые дивизии и только наращивает военное производство. Министр обороны Германии говорит, считаю, что Путин готовится и предостерегаю, говорит, от прекращения помощи Украине. Переговоры могут быть успешными лишь в том случае, если Украина выступит на них в сильной позиции. А Путин-то этим и пытается воспользоваться. Он пытается сделать что? Он пытается сделать так, что, дескать, пока мы тут переговоры, американцы снова пакетов помощи не пришлют, а мы пока потянем время. И вот Писториус на это указывает, министр обороны Великобритании указывает, Зеленский, само собой, на это указывает. Вот это опасность, такая мина, заложенная под наши переговоры. Тоже Штельман предупреждал. Я говорил, что Путин будет тянуть время, рассчитывая, что Трамп будет зевать, смотреть на Газу, на Канаду, на Гренландию и не будет интересоваться, что там вы поняли. Посмотрим. Надеюсь, что все-таки 24 февраля как-то поставит жирную точку над «и». Почему? Вот мы сегодня с Золкиным обсуждали. Если кто видел, простите, уже повторюсь. 24 февраля будет 3-летняя годовщина войны, и европейцы введут новые санкции. Это 100 пудов. Они это готовят, пакет, все. Не знаю, какие эффективные новые санкции. И вот тут Америка встанет перед вопросом, а мы вводим новые санкции или нет? И не ввести новые санкции 24 февраля, это будет демонстративно. Вот не ввести новые санкции 10 февраля, никто не спросит, а что это вы сегодня не вводили новые санкции? 11 февраля никто не спросит, а что это вы сегодня не ввели? Да? А вот 24 февраля спросят, а что это вы сегодня не ввели новые санкции, сюда же вводили. То есть это будет означать, что они очень глубоко продвинулись в переговорах, и на что-то рассчитывают, и с чего-то взяли какие-то обязательства, что с россиянами удалось договориться. Вот. А вот если они введут санкции, тогда по их мощности мы поймем, в какой они стадии переговоров. Да. Вот президент Эстонии, например, считает, что Евросоюз должен рассмотреть
полное торговое эмбарго в отношении России. Ну, наконец-то кто-то об этом заговорил. Президент Эстонии Алар Карис сказал, что Евросоюз должен вообще как бы полностью закрыть любую торговлю с Российской Федерацией. Он сказал это в связи с таким интересным событием, как отрезание, перерезание последнего провода между российской системой энергетической и энергетической системой стран Балтии. Страны Балтии наконец-то, спустя 3 года после начала войны, но у них просто технически заняло столько времени, полностью отрезали себя от российской единой этой энергетической системы и переключились полностью на европейскую через подводные кабели и еще разные там средства коммуникации. Потому что до этого получалось как? Как только россияне нападают на на страны Балтии, они могут, в общем, достаточно легко обрушить всю энергетику, так что это часть их энергетической системы. И вот есть красивых много кадров о том, как происходит переключение. Это знаменательный день, сказал премьер-министр Эстонии Кристен Михал. А Кая Каллас, которая до этого была премьер-министром Эстонии, а сейчас она главный дипломат Евросоюза, назвал это событие победой свободы и европейского единства. Да. Это по поводу санкций. Теперь по поводу вот этих предстоящих или не предстоящих, но переговорах и о красных линиях на них. Меня заинтересовало одно высказывание бывшего нашего министра иностранных дел Дмитрия Кулебы. Зачитаю. Сейчас. Человек, который подпишет документ, условно которым мы отказываемся от НАТО, у него еще есть шансы выжить физически и политически. А человек, который подпишет договор с отказом от земель, его или убьют, или вынесут из политики, сказал Дмитрий Кулеба. Ну, дальше, по его мнению, переговорная программа про команда Трампа совершила большую ошибку, решив, что вступление Украины в НАТО придется отложить. Это уже другой вопрос. Но заметьте, я вот сейчас даже не очень хочу комментировать, вы поняли месседж. Я тоже думаю, что Кулеба прав. Что нет в Украине такого политика, который смог бы подписать какую-либо бумагу, которая предполагает отказ от украинских территорий в пользу Российской Федерации. А отложить НАТО на потом реалистично для украинского политика. Кому-то это понравится, кому-то нет. А вот с землей все не так. Все не так. Поэтому такие требования приниматься не будут. Ну а пока мы не дошли до этой стадии, война продолжается. Вчера 1170 очередных россиян пали позорной смертью на полях сражений. И стало их 850 тысяч. Вот у них круглая цифра вчера стала. И у меня стало 570 тысяч у нас, подписчиков на канале Штельман. Вы присоединяйтесь к подписчикам на канале Штельман. И, кстати, донатьте на проект Алены Ефремовой, потому что это увеличит резко количество павших россиян. И, возможно, быстрее золотая кнопка по уничтоженным россиянам, согласно данным Генштаба. Из интересной статистики появилась в статистике Генштаба вчера сбитый самолет российский Су-25. Давненько, несколько месяцев не сбивались российские самолеты. И вот на Торецком направлении сбит был российский самолет 28-й отдельной механизированной бригадой рыцарей зимнего похода. И поврежден отдельный еще вертолет, который, похоже, долетел до базы, по крайней мере, смог спастись. Из атак наших любимых на нефтеперерабатывающие заводы. Вчера мы атаковали Киришский нефтеперерабатывающий завод Ленинградской области. Принадлежит Сургутнефтегазу. Результаты нам не доложили, россияне пока не успели. А сегодня ночью наши атаковали в Краснодарском крае НПЗ и били по Ростову, но там по целям непонятно, ничего сказать не могу. Ну, знаете, если бы было ярко, гори-гори ясно, чтобы не погасло, мы бы уже знали. Потому что все-таки россияне сливают, когда красиво горит. Вот я перечислил, куда мы били, а не куда мы в результате, к сожалению, попали. Простой пожар, но это пожар и пожар. А больше мы ничего толком не знаем. Еще из военных новостей. Вы знаете, вот Фигаро, газета Фигаро, пишет, что наши предпринимают контратакующие действия по 3 направлениям одновременно. Это и в Курской области, и под Торецком, и под Покровском. Сначала были такие робкие про это письмена в русских пабликах, в русских телеграм-каналах у россиян. Но сегодня утром об этом написала Фигаро, французская газета Фигаро. Вот честно, пусть из Парижа, кто меня смотрит, в Париже все меня смотрят, я знаю, напишите мне Фигаро
Я не знаю, это серьезная газета, нужно верить или не нужно верить. То есть Фигаро здесь, Фигаро там, Фигаро справедливо ведет отчеты, или Фигаро это такое, Фигаро здесь, Фигаро там, и всему этому верить нельзя. Не могу пока вам сообщить. Чему можно верить? Можно верить Сырскому. После того, как мы, ровно год назад у нас Залужный сменился на Сырского. Залужного уволили 8 февраля. Позавчера была годовщина. Тяжело мы это пережили, я помню прекрасно этот день. В общем, пока я так вижу, что с Сырским такого химии у украинского народа не получилось, как у Залужного. Нет, я не скажу, кто какой командир. Это не мое дело, это дело военных. Они вам потом все расскажут. Я говорю про восторг, публичность. Понимаете? Но Сырский нам сообщил, подвел итоги первого года на посту главнокомандующего ВСУ. Что он сообщил? Первое, что год назад преимущество России в боеприпасах составляло 1 к 10, сейчас 1 к 2. Второе, рассматривая возможность продления базовой подготовки военной до 2 месяцев. Третье, начали поражать КАБы, развертыванием современных аппаратно-программных комплексов и средств РЭП. Вы знаете, слышали про первые сбитые российские КАБы. Наконец-то. Я все ждал, когда же мы сможем, когда же появится какая-то волшебная пилюля против этих КАБов. Потому что КАБы столько убили мирных граждан, да и военным сколько ущерба нанесли, а мы все никак не могли ничего им противопоставить. Вот вроде бы научились. Сначала была новость о том, что появились наши КАБы, это отдельно, контрудары. Но вот сбивали первые КАБы, вы слышали, на этих выходных на Запорожском, по-моему, направлении. И приступили к формированию армейских корпусов. Это для меня вообще темный лес, ничего про это говорить не буду. Я понял, что как-то мы там перестраиваем армию. Как-то перестраиваем. Наверное, как-то перестраиваем. И еще из хорошего, что пока вроде на нас не записывается, но это пока, а может надо записать на нас, не знаю, но у россиян вот там, что интересно, там же в Усть-Луге, куда мы били по Киришеву нефтепродукту вчера, а почему-то в этот же самый момент, пока мы били по НПЗ Киришеву нефтепродукту, там рядом, это все тоже Ленобласть, не знаю, рядом ли Кириши с Усть-Лугой, вот. Так вот, там рядом взорвался танкер. У русских взорвался танкер. Значит, здоровый такой танкер, 100-300 тысяч тонн мазута. Вот те 2 танкера, которые потонули возле Анапы, из которых до сих пор пытаются этот мазут вытаскивать, там было 10 тысяч тонн мазута. А на этом танкере в 13 раз больше. То есть там Анапу полностью вообще снесло, запачкало и так далее. Отменена она как курорт. А здесь в 13 раз больше. Это был танкер под флагом Антигуа и Барбуды. Он на причале в порту Усть-Луга загружался или был загружен этим мазутом. И тут у него взорвалось машинное отделение. На корабле на судне был экипаж 24 человека. Это граждане России, Грузии и Индонезии. Их эвакуировали. Машинное отделение в результате затопило. Экипаж вывели. Судно село на мель. МЧС установила боновые заграждения. И вот там обсуждают, есть утечка нефтепродуктов или нет. Тут они нам правду, конечно, не расскажут. Они про тот мазут тоже говорят, что нет. Но мне что-то кажется, они написали, что это техногенная причина. Но несколько взрывов в машинном отделении танкера, и это техногенная причина, я сомневаюсь. Нет, понятно, что не дроны. Дронами ты в машинное отделение не попадешь, но нам уже удавалось пару раз на Балтике кое-что, кое-как, кое-куда. Да. Поэтому очень может быть, очень может быть. Ну и есть новый план в связи с этим, в том числе в связи с этими событиями, как Евросоюз будет закрывать для россиян Балтийское море. ЕС готовит готовит операцию по захвату связанных с Российской Федерацией танкеров на Балтике. Меняется законодательство под это, пишет политика. Новое законодательство позволит захватить судно за ущерб, который оно может нанести окружающей среде из-за совершенных повреждений подводных кабелей и другой критически важной инфраструктуры в море. Датчане уже заявили, что устраивают какую-то специальную систему, новую абсолютно проверки при прохождении своих проливов. Ну и вот Евросоюз, видите, поддержал датчан в этом начинании. Ну и мы тоже будем молиться на датчан, раз такое дело. Это про российские ископаемые. Теперь про наши ископаемые. Да, Трамп вернулся к идее того, что
Я вчера вам рассказывал про 500 миллионов долларов, которые меня смутили, типа, почему так мало. Он собирается у нас добыть ископаемых, надо же, миллиардами, а не миллионами. Значит, вот что Трамп заявил за эти выходные, еще интересно. Никто больше не будет пользоваться США просто так. Мы, говорит, вложили в войну 300 миллиардов, а Европа только 100 миллиардов. Поэтому мы попросим эти цифры выровнять, а дальше будем давать только в обмен на ископаемые. Что здесь неправда? Ну, слушайте, Келлог говорит, что 160 миллиардов. С учетом вообще всего. То есть большая часть потрачена внутри США. А Трамп говорит 300, а Европа говорит 100. Но Европу мы точно знаем, что больше. Ну, слушайте, по-моему, Трамп вообще не заморачивается этими цифрами, ляпает абы что, но суть мы уловили. Он говорит, отдайте что-нибудь. Как говорит Зеленский, Украина не предлагает отдать свои ресурсы, а предлагает взаимовыгодное партнерство для совместного развития. Значит, заявления от Зеленского прозвучали такие. Россия оккупировала около половины месторождений редкоземельных элементов, но при этом то, что я говорил, оказалось правдой. Мне задавали вопрос, так а много на оккупированных территориях вообще? Где находится то, что нужно Трампу? А я тогда сказал, что учитывая то, как расположена карта месторождений украинских, я думаю, что пропорционально площади, так как все размазано по всей стране, то вот 20% площади они оккупировали, значит 20% запасов. Опс, это у нас тут собачки, извините, пожалуйста. 20% запасов, я думаю, что они оккупировали. И моя оценка совпала с тем, что сказал нам президент, что 20% запасов, понимаете, месторождение в штуках это одно, а объем запасов это другое. Так вот, запасов 20% оккупировано россиянами, 80% под украинским контролем. Но надо успевать, потому что, как говорит Зеленский, нам надо защитить очень богатую Днепропетровскую область, центральную Украину. Трамп может сказать Путину, это я сейчас цитирую Зеленского, слушай, ты только что взял триллион, это так не работает, ты должен отдать то, что принадлежит другой стране. Вот. Ну, действительно, пусть теперь стрясет с Путина. А что, собственно? Пусть трясется это с Путина. Ну, раз он такой хороший бизнесмен, пусть с Путина и трясет. Логично будет, нет? Логично. Зеленский показал агентству Reuters карту полезных ископаемых. Карту передали по команде Трампа. Те ископаемые, о которых идет речь, нужны США для развития авиации, космической отрасли, медицины и комической отрасли. Причем, знаете, комик у нас в этом смысле, конечно, Трамп, который хочет купить газу. Ну, простите, уж точно не Зеленский, да? Зеленский у нас точно превратился в трагического героя после 3 лет. Каким комиком там уже, извините. И не пахнет. Зеленский пригласит президента Трампа в Киев, чтобы вместе над картой помедитировать, что ли. Да. Трамп вполне может выгнать Путина с Донбасса, чтобы США добывали там ископаемые, сообщил Зеленский. И рассказал агентству Reuters, что россияне там добывают антрацит, это, видимо, скорее всего, вот Авдеевка. Там же были редкие коксующиеся угли. Антрацит, ну там как Сахим был, да? И что этот антрацит, дескать, они продают в Приднестровье для работы их станций. Мне вот интересно стало, а как россияне считаются продавать антрацит в Приднестровье, если от Приднестровья до России нет границы общей. То есть можно только везти через Евросоюз. То есть Евросоюз пропускает грузы через себя и потом через Молдову с ворованным углем, за белым металлом, за синим углем, а за длинным рублем. Грустно, если это так. Ну и пара новостей про Германию, прежде чем я покажу вам видео с Аленой, которая расскажет вам про новые дроны. Во-первых, Шольц все это раскритиковал, всю эту историю, говорит, Germany, значит, что говорит, Cancel says, help for Kiev should come without conditions. То есть, говорит, помогать Украине надо без всяких условий, никаких денег у них не брать. Значит, и план Трампа мне, говорит, вообще не нравится по поводу украинских минералов. Надо помогать Украине, мы поддержим эту нацию, не надеюсь, что мы получим позже за эту плату. Такое должно быть отношение каждого. Ну и в Германии прошли первые дебаты, может и последние, не знаю, предвыборные дебаты между Шольцем и Мерцем.
Шольц социалист, Мерц ХДС, ХСС. Пока Мерц лидирует, возможно, он будущий кандидат в канцлеры, возможно, он будущий канцлер. Мы точно не знаем. Оба поддержали в одни ворота Украину, то есть сказали, мы должны помочь Украине. Это Шольц говорит, иметь сильную армию, потому что экономика не может финансировать армию такого размера, которая нужна для защиты. Это первое, что важно с гарантией безопасности, которые мы согласовываем. То есть финансировать нашу армию Шольц готов. А Мерц, в свою очередь, сказал, что надо дать нам ракеты «Таурус». Но, говорит, согласовать с европейскими партнерами. Ну, согласуйте, я думаю, что они тоже будут не против. А мы уж точно за. А пока будем собирать на дроны для Алены. Ну, что тут поделать, пока нам Таурусы не приехали. Подписываемся, ставим лайк и смотрим видео Алены. Шановний пане Шутельман і ваші підписники, нещодавно я вас попросила відкрити збір, і я його дуже очікую, дякую, що не відмовили. А наразі я хочу вас познайомити з нашою новою розробочкою волонтерською. Веду, бо дуже важкий плятер. Ну, це у нас королева шершні, з пропелерів в автівки лежать. Але, бачите, щось незвичайне, так? Це вже наші самородки нарібили сюди 2 ствола, зробили блади ініціації, під'єднали спічку. Тобто, що вона робить, я скину відео, а я хочу вам розповісти поки що в усній формі. Вона підлітає до ворожого дрона, який зараз на оптоволокні літає. І це нам дуже-дуже шкодить, тому що його не беруть наші реби, і хлопці гинуть, і автівки зриваються, і позиції також. І така пташка, вона стріляє прям зброєю, за допомогою пульта і знищує орківські пташки, не долітаючи до наших позицій. Також вона приймає участь у скиді бомб та плюс ще і провізію передають хлопцям, які знаходяться в окопах та бліндажах з допомогою такої пташки. Але у нас був дуже великий такий збір, де ми обсуждали з нашими майстрами, як же ж нам допомогти щільніше, і щоб ці пташки нам теж в нашій справі допомагали і зекономити гроші, і ще і зробити функцію таку ж саму, але на наших 10-дюймових дронах. Ми прорахували вже все повністю, і наша десяточка також може нести 2 ствола і працювати таким самим чином по ворогу, по їх позиціям, повертаючись при тому назад. Тобто це не камікадзе, вже у нас це пташка, яка буде більш насичена акумуляторною системою, вона буде літати десь півгодини, залежить від погодних умов, відстрілялася і прилетіла назад. До чого все я веду? Вибачте, нам мало 300 тисяч, ну чесно. Тому що одна така пташка 10 дюймів може замінити 2 пташки. Коштує вона, ну, по собі вартості, як завжди, по-волонтерськи, я вам напишу повністю це повідомлення. Якщо можна, то просто благаю. Зараз ми щільніше працюємо на Покровському напрямку, самі розумієте, бо там просто пекло, як і взагалі, але Полтавська область дуже близько, і хлопцям на таких умовах працювати і не стояти на маліні, просять дрони, дуже важко. Дякую, що ви вислухали мене і сподіваюся, що все зрозумієте. Якщо ні, то пишіть, обов'язково відповім 24/7. Дякую.